Всем забивным ауф, остальным соболезную. Короче, меня наказала мамка. Я не понимаю. Ну, что обещала вернуться в 9 часов вечера, а вернулась в 9 часов утра. Ну и что? действительно, ну, в 9 же. В 9. Еще и Ашот, придурок, отравился своей шаурмой у Ахмеда. Зато из барашки. Пердит сейчас похлеще свои приоры. Ну, хоть пообещал приору мне свою завещать в случае чего. <клышко> ну, вот что мне, блин, теперь делать дома? потолок харкать. Обратно прилетит. Короче, трэш. Ладно, у меня, конечно, есть одна идейка. Буду фильм смотреть. А чтобы мне так скучно не было, давайте смотреть вместе со мной. Хочу порекомендовать вам Кинопоиск HD, а также дать вам код на 60 дней бесплатного доступа. Переходите по ссылке в шапке профиля, вводите код и наслаждайтесь вместе со мной. А если маме предложить, как думаете, она подобреет? Пошла вон отсюда, ты наказывай, я тебе сказала! Не прокатила. Иди сюда, иди сюда! Это неправда, да не при параде я сегодня А он в школе? Да нет, я просто спросила Ну так в школе или нет? В школе? Пошли по расписанию, посмотрим, где у него урок сейчас Так, у него сейчас химия Это на, тр... Это на третий этаж, пошли быстрее Быстрее, быстрее, пока звонок не прозвонил, пошли на третий этаж Полин, ты видишь его? Вон он, вон он, вон он стоит Давай красиво пройдемся Не смотри на него Не смотри Делаем вид, нам все равно. Палин, ты не видела, он на меня посмотрел. Че, может поздороваться с ним? Блин, мне страшно. Леша! Блин, я поздоровалась! он услышал, он услышал, он смотрит, Палин, пошли. Фух, он меня заметил, ты видела? Как он на меня посмотрел? Таким влюбленным взглядом, да? 100% я ему нравлюсь, 100%. Не оставляй меня одну, я этой новой. Я жду тебя. Что у нас сейчас там за урок? Физкультура? А. Кто куда, а я в столовку, и там просижу весь урок. Нафиг эту физкультуру! Что у нас совмещенка? С кем? С одиннадцатым? Да не нравится мне там никто, не нравится! Алёша в школе? Полин, быстрее пошли в раздевалку, мне подготовиться еще надо! Сегодня такой спортивный день. Ничего я себе в лифак не сунула. Да нет, тебе же говорю, а. Они просто это, я их приподняла немного, они обвисают. Полин, Полин, вон он. Так, я сейчас буду делать вид, как будто я такая загадочная, чтобы на меня он посмотрел и влюбился. Хотя я уверена, что он меня и так любит, но надо прям делать такой загадочный вид. Ой, Полина на меня смотрит. Если не верю, что вот мизинчик Да, я сошла с ума Постараюсь альбом На там, ты орешь, пойдем Мама говорила, не играй с огнем Купай свое тело, покорись альбом Всем ауф Чего вы на меня так смотрите? Что на руке? Блин, сильно заметно, да? Блин, я так надеялась, что вы не заметите. Ой, ну раз заметили, смотрите. Это татуровка. В смысле переводная? Сама ты переводная, а она настоящая. Настоящая татуровка. По ней видно, что переводная. Ну глаза пошире, раскрой и посмотри. Она даже в пленочке. Настоящая дуровка. Кстати, больно трендец. Но мы-то волки боли не боимся, так что все ок. Показать, у кого било. Ща. Да ту по О, вот этот подойдет. У него било. Как стоило? Не знаю. Поговорю же, настоящая. Вот, смотри. На улице всей толпой Ну ты батишка Обеда залита гуди Мне дали пил И старичок опять убил А Нео Сол Ой, девки, зеркало свободно. Пошлите быстрее, пока эти старшеклассницы, блин, не набежали, не заняли его. Блин, что помада так быстро стирается? Посмотри, я нормально накрасила? Не, не, не понимаю я. Да у меня есть расческа, что ты орешь? На. Давайте фотку сделаем из зеркала. Колебались, сзади ходить. Не видите, что фоткаемся. Давайте еще раз. Ну, забивны. Чье лицо с майликом волка закрыть? Я просто в инст хочу залить. Давайте еще историю под музыку какую-нибудь. Так, остались губы. Хорошо, прям надо так прокрасить их. Чё, блин, губы такие маленькие? Как увеличить губы в домашних условиях? Я совсем чуть-чуть выйду за контур губ. Совсем чуть-чуть. Вот прям чуть-чуть выйду. Вот чуть-чуть. Чуть-чуть выйду. Чуть-чуть. Капец, пельмени. Чуть-чуть внизу, чуть-чуть. Ну вот, и совсем не видно, и даже непонятно. Вообще за контргуб не вышло. Вообще, вообще не видно и непонятно. Вообще не видно. Все свое, все натуральное, как говорится.